Повертаємося до студії сьогодні, 26 липня. Ні для кого не секрет, що популярність кінострічки, телевізійного шоу, вистави у театрі залежить не тільки від майстерно написаного сценарію, а й від вдалого матеріального втілення твору, декорацій та спецефектів. Щоб розібратися, в чому слабкі та сильні сторони професії художника-постановника до студії. Ми запросили фахівця з цієї справи Данила Тараніна. Доброго ранку, Доброго ранку. Пане Данило, сьогодні багато хто говорить про професію сценографа. Художника постановника. В чому ж її суть? Які головні завдання ставить перед собою людина цієї професії та як їх виконує? Ну, основні задачі а, заключаються в розробці образного рішення Киноленты либо же спектакли. То есть образное решение, разработка идей, как бы візуальное прочтение драматургии. Драматургии, спектакля, телевидения, то есть киноленты, работа совместно с режиссером. В общем-то, это, скажем так, многопрофессиональная задача, то есть художник-постановщик должен знать и литературу, и драматургию. И уметь, естественно, рисовать, мыслить пространственно, объемами. То есть это большое количество профессий, которые как бы сводятся в одну. У каждой профессии есть свои, как ты сильные и слабкие стороны. Какие же тут плюсы и минусы, на вашу думку? А, ну, с точки зрения своей работы ну, в кино, видно. в театре, а, это в общем-то постоянное напряжение ненормированный рабочий день колоссальная ответственность потому что один человек отвечает за то что увидит многотысячная аудитория вот. и очень важно как воспримут люди то есть то что для одного человека хорошо и красиво другой может быть может не понять ну, в общем-то, ответственность и, скажем так, напряжение умственное и также физическое. Какие же риски характеру, умения, возможно, навыки должен обладать современный художник театра и кино? Ну, современный художник театра и кино должен обладать максимальным багажом знаний и умений, потому как э, работа художника в кино заключается не только в придумке, а в изготовлении, то есть художник должен быть от, от драматурга до инженера, потому что он и следит за производством декораций и их придумывает и сам участвует в изготовлении. То есть он должен уметь рисовать, сверлить, пилить, строить, практически все физическая форма тоже потребна. Обязательно, без хорошей физической формы просто не выжить на съемочной площадке. А чьи сутьевые разницы работа художника-постановника в кино, театре, на телебачении? Да, конечно есть. В общем-то и, и то и другое связано с искусством, но, допустим, в театре больше, скажем так более условные, театр более условен, более знаковый что ли, то есть здесь больше идет внимание каким-то образа, более образное решение, да, а в кино в кино это более повествовательная история, да, то есть нам нужно и как бы придерживаться правды жизни, то есть как бы рассказывать правдивую историю. Естественно, все это с учетом каких-то замыслов режиссера, каких-то образных решений, но, тем не менее, кино это более правдивая и четкая задача. Здесь надо обладать информацией, допустим, если это историческая картина, придерживаться костюма, архитектуры той эпохи. В театре это более условно. То есть... Где найцикавише, а где найскладнейше, особенно для вас? интереснее, наверное, работать все-таки в театре. Почему? Да? Потому что э, в театре больше, больше можно проявить какой-то творческий момент, да, то есть, как бы говоря, об условности декорации, э, можно выражать э, минимальными средствами какой-то э, глубокий драматургический смысл происходящего э, в отличие от э, современного кино, которое Все-таки требует від нас більше правди життя і технічно бути точним в передачі иной епохи. Які ж етапи має пройти телевізійний mm -hmm. кінотвір, театральний твір від зародження самої ідеї і до подачі вже безпосередньо глядачам, те, що ми бачимо? Вот. Но, э, в ідеалі це доволі довгий путь. Так. От, от задумки самой идеи, обсуждения, э, огромное количество тех или иных решений. Так как, э, допустим, кино — это коллективный труд, сложность заключается в том, что сколько людей, столько и мнений. Вот. И, естественно, все, все идеи, все э, как бы порывы художника наталкиваются на видение окружающих людей, на видение режиссера, драматурга, сценариста и так далее. И вот совокупность этих мнений, когда в итоге мы приходим к какому-то общему консенсусу, это только начало пути. Вот, в дальнейшем идет уже технические моменты: съемки, тонировки, постпродакшн, то есть обработка фильма после съемок, дорисовка каких-то спецэффектов, компьютерная графика. То есть очень, очень, очень длинный путь, который э, исходя из современных реалий. Ми намагаємося зжати в мінімальні сроки, поэтому приходиться роботи днем, ночі, надуючим днем, слідчою ночі. А ви кажете, рушна сила така це все ж таки ідея. А звідки ви берете ідеї? Копіюємо зараз західні зразки чи вигадуємо щось своє? Взагалі, ідей огромное количество. Всі варіанти можливі. Я в своїй роботі. Смотрю по сторонам, беру примеры из повседневной жизни, из мира, то есть как бы первоисточники, книги, какие-то действительно иностранные фильмы, наши фильмы, то есть как бы больших, э, смотрю больших художников, ну, в общем-то, отовсюду, отовсюду по нитке. Від чого ж залежить найбільша ефективність от телевізійного твору, телекіно, це шум, декорація, звуки чи, можливо, якісь спецефекти, що найбільше притягує сьогодні глядача? От, ну, більше всього в стержень, в стержень любого произведення, звісно, є ідея. Тобто первоначальний замисел. Все Нема задуман, но будь какие спецэффекты не допоможут. Естественно, это будет просто нарезка красивых кадров, которые не несут под собой никакой идеи, ничему не учат нас. Вот. То есть это как бы соединение многих профессий но все равно в основном это идет стержень, основная okay. идея. Расскажите какую-то интересную историю, возможно, курьез, что-то необычайное, какая-то ситуация. Я думаю, что мало их таких у вас траплялось, особенно при работе, например, в живом эфире. Естественно, всякие курьезы возникали. Но... Как кто... выходили с них? Что это за курьезы? К примеру, у нас был... Скажем так праздник организованный одной из политических политических как бы политических игроков вот праздник на площади естественно с телевизионным эфиром с декорациями со сценой то есть произносились речи приуроченные я затрудняюсь сказать что это был за праздник и в, в декорации были в, в этническом стиле значит украинские ходки там, Стои сена, мы сделали огромное количество больших горбузов, вот, напечатали работы Марии Примаченко. Вот, и пока, пока разогревалась публика, дети начали растаскивать эти горбузы. Вот. Вначале, естественно, все переполошились, но потом, когда посмотрели на это со стороны, оказалось, что зрители непосредственно участвуют в представлении. То есть дети катались по площади на горбузах, фотографировались. То есть декорация перешла в разряд, скажем так, быта. То есть люди, люди ее обжили. Вот. И получилось, в общем-то, не, несмотря на наши переживания, в итоге очень красиво и, и душевно. Всем все понравилось. Что же выходит, что профессия сценографа, художника-постановника, она есть интересной и политикой? Ну, в общем-то, я так, насколько я понимаю, это востребованная профессия в, в очень многих, скажем так, аспектах нашей жизни: в кино, телевидении, театр, политика, какие-то шоу, то есть шоу-бизнес. Вот, в общем-то, все, все, что мы видим, все, что мы воспринимаем визуально, готовят для нас люди, которые как-то имеют к этому отношение художники, э, дизайнеры и так далее. То есть любое выступление политиков оно связано все равно с визуальным восприятием. Э, то есть цвет, текстура, фактура этим можно очень, скажем так, влиять на общественное мнение, естественно. Поэтому профессия художника востребована во всех областях нашей жизни. От пачки мороженого до кино. Сколько же отримує сучасный успешный сценограф? <зыва> Я думаю, это очень разные бывают гонорары. Точно так же, как во всех областях нашей жизни. Ну все же, где больше? В кино, на телебачении? А Куда и я... ты молодым сценографом? Подскажите им. Я думаю, что в серьезном э, кино с большими бюджетами, естественно, и заработная плата художника будет соответственно. Вот. Ну и потом это интересно. Тож, шановні абітурієнти, хто там ще з вас не визначився на яку професію йти, кажуть, професія сценографа сьогодні популярна і можна на ній заробляти немало грошей. Про це все сьогодні нам розповів відомий український сценограф Данило Тиранін. Щиро дякуємо, що завітали до нас, успіхів вам і гарних кіно, гарних телевізійних шоу, щоб ви радували нас, глядачів, щоб ми тільки раділи з вашої роботи. А ми, шановні, з вами продовжуємо рухатися далі. И наразе у нас постійна рубрика ⁇ Народный календарь ⁇